А ми знову повертаємося до нашої студії. Знову усім вам кажемо доброго ранку. Нагадуємо, що сьогодні понеділок, 21 листопада, і ми продовжуємо ранковий коктейлі, продовжуємо розказувати вам про. Відомих дніпровців, скажімо так, які е, розказують про нас і про себе особисто всьому світові. ось, саме 7 листопада група дніпровських альпіністів підкорила одну із вершин Гімалаїв Мерапік висотою 6476 тисяч чотириста метрів. Е, фактично, вся команда вже знаходиться у нашій студії. Буквально за секунду ми з ними будемо знайомитися і дізнаватися, наскільки важкою є ця справа альпінізму і тим паче Гімалаїв. Так, друзі, в нашій студії вже Володимир Хітвіков, Іван Горбатенко, Трьохін Радіон та Гольдін Володимир. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго утро. Як у вас настрій? Настає чудесне. Ви вже прокинулися? Ні. А взагалі у альпіністів є якийсь такий рецепт бадьорого ранку? А, ну ми любимо взагалі поспати, тому, мабуть, Доброе утро, це таке от, що... А, до там... речі, відрізняється... Компанія от, да, не сказав, ні, це пані контраст. Це такий підйом, а інше О, -о, О, ні <реку> От тут, мабуть, я думаю, що э, сховане в чому? В тому, що э, підйом э, під час сходження і підйом вдома під час відпочинку трохи відрізняється один від одного. Да? Яким чином і наскільки? Годин, не знаю, там, хвилин чи самим процесом. Mm -hmm. Как не подъем там э, в горах и як тут уже в дома. Вопрос как упростить ранний подъем. Mm -hmm. э, Но ну, я подумал, наверное, проще всего это сделать, если Ваш спальник буде не підходящий для холодної температури, тогда ви легко встанете утром і швидко. І вже готовий. як я поперешти? Так давайте поговоримо про ваші досягнення. Ви підкорили гору висотою 6476 тисяч метрів. Це такий ваш перший власний рекорд? Чи ні? Я думаю, що це питання вопрос ко мне. Я председатель Днепропетровской федерации альпинизма. Лет так 45 хожу в горы. И, в общем-то, там как-то радостно, что молодежь в состоянии сейчас куда-то выехать в Гималайи, молодежь, занимающаяся спортивным альпинизмом. Вот. И вот для них это был первый Первый подъем. Ну вот скажите кто-нибудь, Райк, расскажи про свой первый подъем. И первый раз. Да, это был второй подъем за год, мы уже в марте месяце ездили в Гималайи, mm -hmm. у нас была пробная вершина, называется она Island Peak, но скажу Николай честно, 6100. Да. Ну, mm поруч, -hmm. да. Дело в том, что на самом деле было тяжело очень, и мы, наверное, не были так физически готовы, потому что mm -hmm. мы готовились а, к более простой вершине и более простому подъему, и мы действительно не были готовы к тому, что будет так холодно, и будет сильный ветер, но мы мы себя проверили, мы себя mm -hmm. проверили и мы оказались сильнее. И на самом деле эмоций миллион. Вот честно, даже просто не хватит времени вашего mm -hmm. эфирного для того, чтобы с ними как бы поделиться okay. с вами, потому что действительно это невероятное это что-то невероятное, когда ты поднимаешься на гору, когда ты поднимаешься и видишь панораму Гималаев, и ты сразу, вот я лично чувствую, знаете, когда Я стою на горе, а кто-то сидит в офісі і перебирає бумажки. Я думаю, блин, ну хорошо, що. Несчастно людина. Може щасливо, але хорошо, що я їх не перебираю. Добре, скажіть, будь ласка, чи у всіх це був якийсь дебютний підйом, чи не дебютний, чи перший, чи вже були неодноразово, неодноразово підкорювали такі вершини. Хлопці у вас є. Я теж займаюся LP. Э, не скажу, что продолжительное время, но как видом спорта. Соответственно, mm -hmm. это не первая вершина, есть какие-то спортивные, э, пока что простые достижения. Какой-то десяток вершин сходил, э, был чуть-чуть выше, э, но именно вершинный опыт зайти на вершину mm -hmm. это действительно был пока э, самый высокий опыт. Mm -hmm. э, Ощущения ну, холодно было. Нигде, нигде так холодно раньше не было э, особо. Скажем а холодно так. на скики, скажи, скики там было? Э, ну, там было немного, там было где-то минус 25, наверное, может, ближе к минус 30. Там проблема была в ощущаемом холоде, mm -hmm. то есть подготовленный холод. То есть ты иногда понимаешь, что там будет минус 50, ты честно одел на себя все, что было, включая рюкзак, одел кошки и движешься. Шубу мамину одел. Да, и шубу одел. Да. А, здесь здесь подготовился, одел комплект одежды по погоде. А, погода очень благоволила. А, среди альпинистов непопулярная фраза «покорил». Mm -hmm. Потому что покорил в идеальную погоду, идеальной группой, и тебе повезло. Mm -hmm. а, скорее так гора пустила, говорят. А, вот нас хорошо пустила гора. По прогнозу был такой ветер, что мы должны были как флажки там mm -hmm. болтаться. Ну, мы, собственно, на следующий день и пронаблюдали, как снег сносится с вершины. А, в этот же день, день восхождения, была практически идеальная для восхождения погода. Ни одного облачка, ветер только порывами, ну, пусть и неприятными. А, и, ну, довольно комфортно mm -hmm. было идти. Но так холодно, как при такой идеальной погоде... Интересно, конечно, были ощущения. Не хотелось сильно снимать третьи перчатки, стоять больше 30 секунд. Телефон как-то намекал, что мол прячь меня поглубже, хватит это видео уже снимать вершинное. Но ощущение всегда очень хорошее. Очень приятно с ребятами достигать вершины. Mm -hmm. То ты понимаешь, что ты сделал для того, чтобы попасть в Гималай. Ты понимаешь, что ты сделал, чтобы дойти под вершину. И работа в альпинизме – это <как> такая самозабвенная попытка убедить себя, что mm -hmm. надо сделать следующий шаг. Mm -hmm. И ты так себя убеждаешь часов пять – Потом вершина, потом убеждаешь, что надо ее обратно идти. Как бы. Да. да идешь, да. идешь вниз, потом спускаешься вниз, э, уставший, э, оглядываешься на прошедшее, вспоминаешь, вот только что ты был там, а ты уже здесь, хочется опять. Ну в общем планы mm -hmm. строим. И так и так снова и снова и снова. Хочется да. опять, но не сразу. Ну да, это. Не сразу. Не, не сразу. Да. поесть. А в основном уже. поесть. Mm. Жонам, дітям. Що було складного у цьому підйомі? Взагалі-то ну, не те, що подейкують, а говорять, що дуже складно підкорювати такі вершини. Як справитися саме там з гірською хворобою, яку може настигнути кожного, мені здається. Це не тільки підготовка, а й. Ну, ну взагалі, а, що А, у вас треба вже як... є людина, яка тут і відзначилася, да? так? З горною болезні. Никак не справится. Если она есть, то, это, то это она как, есть. Это как любовь, только время поможет. Mm -hmm. Пройди, пройди. Просто надо просто надо ждать. А как нужно себя загартовывать? Там, может, сначала немножечко меньше высота, а потом больше, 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 или да, как? Во время восхождения мы идем постепенно, поднимаемся, спускаемся, делаем дневные подъемы. Ну, какие-то 200-300 метров выше, mm -hmm. и потом спускаемся. Все просто. Для начала нужно несколько раз походить у нас по зимним Карпатам. Угу. Совершенно замечательная тренировка перед Гималами. Особенно там в январе-феврале месяце, когда погода похожа. Угу. Вот и там немножко понять. Лучше, может быть, все-таки в офисе бумажки перебирать, потому а что ну, есть нюансы. Легко, лучше какие передачки пригодные. Есть нюансы. Угу. Самая сложная часть для восхождения для меня была, наверное, да. И для многих в команде это первые, не знаю, два-три часа, пока солнце не вышло. Ночные. Это было холодно, чем. Они были самые холодные и самые морально сложные. Ты темнота, дорожка, ничего не видишь, идешь вверх. И так час, потом полтора, потом два, ну и. Да, дело в том, что. Да, рассказывай. Дело в том, что вот момент, когда ты просыпаешься, да, у тебя есть такое чувство Тревоги и предвкушения, mm -hmm. адреналин, да? И ты ночью около трех часов ночи выходишь из лагеря, потому что тебе нужно вернуться обратно до 12 дня. Mm -hmm. Где-то около 12 дня поднимается сильный ветер на горе, и он действительно сильный. Mm -hmm. И тебе действительно лучше уже в это время пить, ча пить чаечек. И эм, выйдешь, снова Да, да, да. И вот этот момент с трех часов ночи, когда ты идешь вокруг тебя только вот этот вот кружочек от фонарика, люди, которых ты не видишь лица, только фонарики, и дует ветер. И действительно холодно. Mm -hmm. и я вот, допустим, с 5 часов каждые 15 минут смотрел и говорил: давай, солнышко, давай, давай, давай. Давай, родненькая, <с давай, давай. Подогрей, подогрей, подогрей братиков, пожалуйста. А на сходе солнца заявляется за обрием, оно так чувствуется, что оно начинает грить. Рятуя? Это красная вспышка посреди черного неба на горизонте, которая расползается довольно быстро красной полосой. И ты перестаешь смотреть на часы. Ты mm -hmm. уже начинаешь да. смотреть на горизонт. А, первые Когда первый луч солнца появляется, еще холоднее. Это, по-моему, самое холодное время, потому что все время охлаждается. Но морально организм mm -hmm. ну, гораздо проще сказать, а, ну солнце уже выходит. Тебе холодно, ну давай будем делать там не 60 шагов подряд, а 100 шагов подряд. Ну ты делаешь 20, mm -hmm. естественно, выдыхаешься, думаешь, что это была плохая идея, mm -hmm. но как-то люди под солнцем гораздо мобильнее. Mm -hmm. проще, проще их убедить в том, что, ну вот тут чуть-чуть ты начинаешь видеть маршрут, ты начинаешь видеть, куда ты, собственно, идешь, mm -hmm. э, видеть лица товарищей вместо фонарика начинаешь понимать, что на самом деле не все так страшно, что ну склон не такой крутой, как тебе все время кажется, а все гораздо проще. Э, немножко мобилизируешься. <связывая> если заниматься этим видом ну, видом деятельности как видом спорта, то есть если еще уделять время на равнинных тренировках, то ну собственно во время тренировок ты в принципе начинаешь понимать как у тебя организм нагрузку переносит а, ты начинаешь через некоторое время там уже год тренировок каких-нибудь там аэробных бегов и так далее начинаешь понимать вот когда у тебя организму плохо когда хорошо когда mm -hmm. можно потерпеть ну и в на горе это ну, не то что помогает просто меняешь немножечко взгляд на вещи ну mm -hmm. тут тяжело так же как было там но там ешь нормально организм легче обмануть Yeah. Yeah. Пускай, все идешь, нормально. Идешь, работе. начинаешь рассматривать окружение, благо там панорама Гималаев 8000 тысячных там 5 8000 тысячников видно, вот ты идешь и такой... Что тут под ноги смотреть? Под ноги я через секунду посмотрю или через минуту, когда буду отдыхать. Давай я посмотрю налево или направо, рассмотрю горы. И не замечаешь, как через пять минут солнышко уже вышло, уже начинаете щечки пригревать, там снег оттаивает с бороды. Ну, в общем, Жизнь налажується добре. Це mm, так романтично. Так, так скільки часу у вас йшло на сходження, і я хотіла запитати, на які етапи ділиться сходження. Я розумію, що там все-таки потрібна якась підготовка, скільки потрібно там, давати якихсь, там, привалів, відпочинків і так далі. Ну, в общем, -то, для всього, такого висотка. Все Це мероприятие зайняло 2 тижні. Там був достатньо длинний підход по еще не сильно освоєному ущелью. мы несколько раз, ну я много раз, ребята, там кто-то раз, кто-то не раз, ходили под Эверест. Э, с, там ущелье, по которому тысячи людей, десятки, сотни тысяч людей идут для того, чтобы своими глазами увидеть Эверест. На самом деле, э, ну в общем-то для многих людей в мире считается это важным, mm -hmm. ну, вот увидеть. И поэтому ущелье освоено, там очень много всяких небольших гостиничек. Таких mm -hmm. вот лоджий, так называемое место, где ты можешь покушать, переночевать. Достаточно хорошая пробитая тропа. Я вот туда поп впервые попал в 90-м году. Часть была тропа, часть еще были овринги. Это такие сооружения из бревен и камней, mm -hmm. чтобы пройти вдоль скалы. Сейчас там почти везде mm -hmm. тропа, где-то на три четверти уложенная камешками. И, в общем-то, буквально там непрерывно люди, которые идут вереницей на то, чтобы увидеть это. Здесь ущелье еще не освоено, еще в Луджах, мало, то есть мест, где можно переночевать, пища там еще совершенно э, непригодная, в общем-то, для европейцев по большому счету. Но, ну, тем так. не менее, не есть. Тропа тоже такая довольно дикая, то есть в этом плане это ущелье интересно. Вот где-то дня четыре мы путешествовали по этому ущелью в одну сторону, потом там выход в промежуточный лагерь, высотный лагерь, штурмовой лагерь. То есть, и дня три-четыре возвращались. То есть, в том числе дня три были в столице Непала, Катманду. Ну, очень интересное путешествие, конечно. Но оно требует, в общем-то... Ну, в группе не было людей, которые первый раз поехали в горы. Это все-таки была спортивная группа. То есть вот ребята, которые... Володя и Родион, в общем-то, они год назад пришли в школу альпинизма, которую мы проводим каждый год. Сначала поехали в Карпаты, потом выехали на Кавказ, теперь вот поехали в Гимбалае. То есть потихонечку это как бы этапы обучения. Как-то так. Я надеюсь, что ребята ещё до сбог там через год мы піднімемся з цими ребятами на 7.000, uh -huh. может быть даже на 8, и тут вам, может быть, розкажу. А є якісь рекомендації в плані там, ось у вас, кажете, як тренувальні підйоми, да? Тобто, ну, у цього року ви там вднялися на 6.400. А дійсно, наступна рекомендація чи стрибати все-таки на 8, чи все-таки зупинитися на 7 7.000 десь плюс-мінус? Так все це дуже індивідуально. В общем-то, и я так понимаю, что ребята могут подняться, в конце концов, на 8, но это через три ступеньки, mm -hmm. грубо говоря. То есть ну, нужно сделать эти ступеньки mm -hmm. промежуточные, и причем дело даже не в высоте, а в объеме тренировок, которые для этого нужно сделать. Mm -hmm. Я могу сказать маленькую вот а, отступление, даже не отступление, а вот дополнение к этому всему сказанному Владимиром Андреевичем. Дело в том, что очень много людей... Когда выбирают походы, вот какие-то восхождения, они ориентируются на цену mm -hmm. и они, соответственно, выбирают самый дешевый вариант. И самый дешевый вариант – это заведомо провальный вариант. Вот. И я хочу всем сказать, кто, кто вообще этим интересуется, что никогда не нужно ориентироваться на коммерческие туры. Mm -hmm. Коммерческие туры создаются для того, чтобы компании просто брали с туристов деньги. Туристы на гору не входили, потому что они просто к этому будут не готовы. И возвращались домой и говорили, что как, как это все, им, им не нравится, не нужно и не интересно. Наоборот, так все было круто. Еле выжили.